Ми вітання в ефірі. Програма Їсть у студії. Сьогодні у нас у гостях звичайні одесити: Зоя Мельник та Юрій Канікаєв. Але як кажуть, за конституцією немає звичайних та незвичайних людей. А до того ж, нещодавно ми відзначили свято День Конституції. Сьогодні у нас у гостях люди, які на собі відчули те, що цей документ, головний документ нашої держави, не завжди працює на нашу з вами користь. Вітаю вас, шановні гості. расскажите, будь ласка, про ту ситуацию, яка осталась з с вами нещодавно. Здравствуйте. Значит, ситуация осталась не нещодавно. но ситуация началась давно, то есть это было года два назад, когда сдали пляжи наши в аренду, то есть на условиях... то есть людям сдали для того, чтобы они предоставляли какие-либо услуги продавали там пиво, кока-колу и так далее. Закончилось это тем, что людей просто начали выгонять, которые отказываются от этих услуг. То есть моя личная история началась с того, что я приехала на пляж и столкнулась впервые с тем, что оказывается, я думала всегда, что я добровольно покупаю эти шезлонги, оказывается нет. То есть как только я захотела позагорать на матрасике, подошла охрана, подошли официанты, сначала вежливо, потом с криками попросили удалиться. То есть здесь зона платных услуг и так далее. Идите на другой пляж, здесь нельзя. Вот, значит, потом очень много людей отписалась на форуме с такими же ситуациями. Вот, и мы начали там уже обмениваться контактными данными, значит, как-то объединяться для похода на пляж, в конце концов нас, когда много, нас не так. Легко выгнать с пляжа, скажем. Угу. Так. Вы математик, есть какие-то конкретные пляжи, разные пляжи в нашем месте? Ну, это большинство пляжей, которые э, сдаются в аренду. То есть у -у -у. похвастаться тем, что э, соблюдаются законы, да, соблюдаются договора, могут очень немногие на самом деле. У -у -у. То есть буквально 2-3 пляжа на все Одессу. Юрій, ми знаємо, що ви маєте юридичну освіту і можете сьогодні аргументовано висловити свою думку на базі закону. Скажіть, будь ласка, чи мають права люди, які мешкають в нашому місті, гості нашого міста, приходити на пляж, який нібито приватний, взагалі чи є в нашому місті приватні закриті пляжі і чи можна на такому пляжі не використовувати їх послуги, не платити грошей, і просто відпочивати на пісоч? Школу. Здравствуйте. Можно. Можно приходить на каждый пляж. И положение, по которому сдается сдаются пляжи в аренду, это утверждено решением 11.33 сессии нашего горсовета еще в 2007 году. Значит, согласно этому решению, на все пляжи осуществляется беспроблемный доступ. Вот, запрещено не пускать. Более того, если людей не допускают, то это является основанием для разрыва договора аренды с этим арендатором. И э, на этом пляже арендатору разрешено предлагать свои услуги. То есть вот аренда топчанов, аренда э, там, столиков, э, покупка еды. Э, но э, у нас есть закон о защите прав потребителей, по которому запрещено навязывание услуг. И э, поэтому, если человек не хочет воспользоваться этой услугой, он может свободно отказаться и не пользоваться ею. Я встретила вас на платном пляже. Ну как, в первый раз, когда мы туда пошли в воскресенье, нас встретили очень агрессивно. Видеозаписи мы разместили уже в интернет и собираемся сейчас подавать судебные иски по поводу взыскания того ущерба, который нам был нанесен. Так как, ну действительно, пришлось писать заявление в милицию, пришлось, ну, ходили по нашим вещам, выгоняли в грубой форме, оскорбляли. хамили, оскорбляли, да. То есть было очень неприятно это все наблюдать в этом всем участвовать и поэтому э, во второй раз конечно когда приш, приехали и местные и центральные телеканалы когда э, количество людей уже было большим то понятно что уже не сопротивлялись, просто бегали вокруг и снимали. Более того, когда э, я подошел вместе с репортером Центрального телеканала к начальнику охраны клуба Ибица, вот и спросил, а почему, собственно, было вчера, он ответил, что он меня не знает, и поэтому угу. и мы с ним никогда раньше не встречались. Э, ну, как бы глупо, но вот факт такой. И как мы с ним в рай отделе милиции э, были, то есть. Ми знаємо, що була вже певна реакція одесской міської влади на ваше звернення. і Вам обіцяли, що все буде гаразд, як это треба, да? Що насправді В прошлом году один з центральных телеканалов просто сделал репортаж о том, що відбувається на пляжах. Ми зайшли на один із из частных пляжей: издалека вели скриту зйомку і съемку, и, значит, засняли, як охранники выгоняют. як говорять, що частный пляж на одному пляжі вообще було все закрито, і, есть не було вообще доступа. даже к морю абсолютно все весь песок заставлен и на входе требовали там оплатить деньги вот и на другом пляже подошел охранник с оружием где полно людей детей и так далее вот и, и значит после того как э, сюжет вышел эфир э, Ильченко дал свои комментарии он сказал что да вот есть такое место у нас и, то есть есть такие нарушения но мы с этим боремся э, И, значит четыре пляжа сейчас мы расторгаем договора с арендаторами, а два еще в работе. Если будут жалобы одесситов, он сказал, что будут расторгать договора. Вот. Но, на самом деле, жалоб очень много, и э, в этом году меня очень удивило то, что, опять-таки, господин Ельченко, э, после всей этой шумихи, которая да, произошла у нас вчера-позавчера, он выступил перед одним из каналов и сказал, что это провокаторы, нам звонили, э, значит, сибицы. Кто звонил? Ну, наверное, хозяева или охранники, кто им звонил. И он дал указание нас не трогать. Mm -hmm. вот. Хотя, кому он мог дать э, указание, неизвестно. А, слушай, Почему нас должны трогать? Я відпочинку для своего отпочинка, для отпочинка с детьми, насколько я знаю, вы там были с детьми, вы могли бы и те пляжи, которые расположены поближе, которые Могли бы yeah. Дело в том, что если вот посмотреть, выйти, допустим, пройтись просто даже по тому же фонтану, мы видим, что фактически 80% всех пляжей заставлено шезлонгами. Пустыми, абсолютно. То есть, та часть, которая остается людям, якобы, бесплатно там люди сидят друг у друга на голове. Это правда. То-то сейчас это уже не просто выбор да, за смаком, как-то скажут. Вы намагаетесь да. добыть с, с каждым годом все больше и больше становится арендованных э, пляжей, mm -hmm. где грубо нарушаются законы, права человека. и э, Вплоть до того, что я была беременная, допустим, и меня выгоняли из пляжа, сказали, берите шезлонг. Хотя я до этого покупала. Я объясняю, что мне неудобно. Мне надо куда-то, в конце концов, положить живот. Мне нет, сказали, или загорайте на шезлонге, или уходите вот точно так же с детьми я вижу что в отряде заставлено просто сбиты топчаны гвоздями там досками сбиты в кучу это извините у меня был была ассоциация с, как, с какой-то просто с тюрьмой <laughs> то есть стоят как нары эти топчаны в рядочке вот и вот здесь вот лежите а там нельзя и ложитесь на топчина. Плюс, что я заметила, наблюдала, то есть я, конечно, никуда не уходила, когда выгоняли, очень многие у нас, но большинство жителей все-таки не хочется портить отдых э, пререканиями с охраной. Юрий, запитание до вас. Хотелось, чтобы наша программа стала корисной э, как для відвідувачів пляжей, так и для господарей этих клубов, приватных пляжей, э, если можно так высловиться. А як має реагувати одесит пляжний, коли до нього звертається охорона і просить його обов'язково заплатити за шезлонг, не відпочивати безкоштовно? І чим загрожує така поведінка господарів цих клубів, яка вона сьогодні є юридично? Значить, ну во первик. Человек всегда может от любой услуги, которую ему предлагают, всегда может отказаться. Поэтому, во-первых, пусть попробует культурно отказаться. Если он видит, что культурного отказа недостаточно, его все-таки принуждают приобрести эту услугу, в этом случае ну, мы выработали такой примерно план поведения, что необходимо попытаться как-нибудь зафиксировать это. То есть если вдруг идет на грубость, идут на какое-то рукоприкладство, что иногда бывает на наших пляжах, вот... И на пляже Рио э, в Атраде у нас такое было, что там уже чуть ли не до рукоприкладства дошло. Э, мы, я хотел сказать, что мы не против Ибицы, мы против вот таких пляжей, которые нарушают. Тут пляж Ривьера на э, Во-первых, обратиться в милицию. Как правило, отделение милиции находится рядом с э, пляжами. Э, Аркадийское отделение, Лонжероновское отделение. То есть они не так далеко. И это не проблема, написать заявление в милицию. Лучше всего вызвать милицию непосредственно на месте, для того, чтобы установили личность тех людей, которые мешают отдыху. И, соответственно, чтобы знать свой ущерб, они могут компенсировать, подавать, подавая иск непосредственно на этого человека, или если он является работником, то тогда уже на ориентатора этого пляжа. И это обращение в милицию позволит э, собрать доказательства того, что не пускают на пляж, того, что выгоняют с пляжа, того, что навязывают услуги. И, соответственно, обращаться уже выше для того, чтобы э, и обращаться выше для того, чтобы э, после этого компенсировать э, свой, свой ущерб и не допустить дальнейшего подобного поведения. Так как если жалоб будет больше, то Немного. понятно, что у властей не будет другого повода э, другого, другой линии поведения, как э, реагировать на это. Если так будут делать многие, я думаю, что они задумаются. Дуже хотілося б, щоб і влада, і власники цього бізнесу задумались, замислилися і зробили правильні висновки. Шановні, сьогодні у нас у гостях були одесити, які просто бажають нормально відпочивати на березі рідного чорного моря. А Мельник та Юрій Канікаєв. Дякуємо за увагу! і Хай щастить!